Но, наверное, сегодня чемпионат области стал рекордным. Без мало там 200 участников, ну, плюс-минус 2-3 человека, я подсчитывал по протоколам. Много приехало других команд, других видов спорта, вольная, греко-римская борьба. Всех интересует этот вид спорта. Дело в том, что он понятен, доступен, понятен зрителю. Правила очень простые, они... Очень объективные. То есть здесь э, судейской коллегии, э, предвзятости нету. Вышел за ковер, проиграл, э, стал на э, третью точку или оторвал стопы, проиграл. Ну То есть все понятно и доступно зрителю, э, спортсменам. Это является первым подготовительным этапом к чемпионату Европы, потом будет Украина, мы будем формировать сборную команду на чемпионат Украины и потом будем выходить уже на чемпионат Европы, где мы ну, опять-таки планируем как минимум зайти в тройку.